Друзья, всем привет! У нас наконец-то наступила весна. Настоящая, календарная, без снегопадов по 10 сантиметров, без холодных северных ветров. Сегодня пятница, вечер. Я после работы освободился и направляюсь в свое лесное жилище. Хочу его проведать, посмотреть, все ли там нормально, ну а заодно и переночевать, посидеть у костра, словом, получить огромное количество эмоций. Поехали! Друзья, дело к вечеру. Солнце неуклонно клонится к горизонту, а я еще хочу посидеть у костра. Ну и, разумеется, необходимо протопить печь, потому что дожди у нас и снегопады были знатные. Рассиживаться пока некогда, поэтому работаем. Такой майский вечер с таким пением птиц. Не могу себе отказать в удовольствии развести костер и насладиться костром, пением птиц и майским теплом. Приступаем.
красота. Как давно я об этом мечтал, вот так вот в лесу посидеть у костра, что-то приготовить на костре. Взял с собой приемник, но, честно говоря, с таким концертом птиц даже не хочется приемник включать. Просто сижу и получаю удовольствие. Припозднилась весна в этом году. Бодро началась в первых числах апреля. Потом похолодало. На майские праздники вообще снег выпал. Но сейчас погода начала исправляться. Еще вчера был максимум 12, а сегодня 21 было днем, а сейчас градусов, наверное, 17-18. Во всяком случае, сижу в кофте и не мерзну. Так, ну что, у меня время ужина. Сегодня у меня на ужин курочка и моя любимая гречневая каша. Надо признаться, что больше всего я, наверное, люблю гречневую кашу и овсяную. Вот гречневую особенно, когда уезжаю на природу, она замечательно утоляет голод. Не могу разговаривать, слюнки текут. Ничего, но вкусно. Красота сегодняшнего вечера еще заключается и в том, что полное отсутствие комаров. Вообще ни одного. Еще неделя, другая. И в лесу без репеллента будет крайне сложно находиться. А сегодня просто замечательно. Ни комаров, ничего. Тепло, пение птиц. Практически идеально.
Наступил вечер, за окном темно. Я перебрался в свой лесной домик. Сейчас буду пить чай. Сегодня у меня настоящий тульский пряник. Практически из Ясной Поляны. Сейчас покушаю пряничек, попью чай. Спешить мне сегодня некуда. Завтра буду отсыпаться. На работу не надо. Попью чай, послушаю приемник. А потом буду продолжать чтение «Угрюм реки». Треть книги я уже прочитал. В общем-то, все замечательно. Пятница, вечер. Всем доброго утра. Такое волшебное утро, не могу себе отказать в удовольствии. Попить кофе на свежем воздухе. Слушать пение птиц. Время утреннего лесного кофепития.
Всем доброго утра. Я просыпаюсь. Заварил себе кашку геркулесовую. Закипает вода для кофе. Словом, все замечательно. Спал сегодня, не сказать, чтобы идеально, но практически идеально выспался. Хотя, честно признаться, я, наверное, поспал бы еще час-полтора. Однако есть сегодня какие-то определенные планы, которые хотелось бы претворить в жизнь. И поэтому надо просыпаться, тихонечко собираться. В общем-то, все хорошо. Мой сегодняшний отдых подходит к концу. В принципе, то, что я планировал, я закончил. Великолепно отдохнул. В принципе, выспался. Посидел вчера у костра, послушал приемник, почитал книгу. Сегодня вместо разминки и зарядки сделал лавочку, так что у меня теперь рядом со столом имеется лавочка. Можно посидеть, покушать на свежем воздухе, наслаждаясь зеленью, пением птиц, хорошей погодой. Сейчас мне предстоит обратная дорога домой. И, в общем-то, все замечательно. Спасибо, что оставались со мной. До новых встреч. Пока.